В нашем городе начинается реконструкция стадиона «Металлург». Если раньше делали только фасад, то теперь займутся капитальным ремонтом. Департамент капитального строительства Днепропетровской облгосадминистрации 18 января по результатам тендера заказал обществу с ограниченной ответственностью СК «Стройинвест» реконструкцию спортивного комплекса «Металлург» в Кривом Роге на 732 миллиона 980 тысяч гривен. Об этом сообщается в системе Прозоро. В нынешнем году должны реконструировать спорткомплекс «Металлург» коммунального внешкольного учебного заведения ДЮСШ номер 1 по улице Металлургов номер 5. В том числе построят трибуны, кассы, футбольное поле с поливом, дренажом и подогревом, инженерные сети, медиасистемы, противопожарные системы, видеонаблюдение и связь. Что ж, это очень неплохое начинание. Надеемся, что все будет сделано качественно и довольно быстро. И криворожане смогут пользоваться таким замечательным, легендарным стадионом «Металлург», о котором они мечтали все эти годы. Оставайтесь с нами. Подписывайтесь на канал Актуал ТВ. Мы работаем только для вас.